Вівторок Костусів призначив Миколу Ільченка своїм першим заступником. Незважаючи на нещодавне звинувачення у хабарності, депутати проголосували за. Лише два депутати віддали свої голоси проти, один з них Павло Серебреник. І сьогодні ми запросили його, аби дізнатись, чому він не підтримав кандидатуру Ільченка на цій посаді. Вітаю вас, Павло Владиславовичу, в нашій студії. Як ви прокоментуєте призначення людини, яка відзначилась у досить великому корупційному скандалі, на посаду першого віцемера? Тут одного коментаря, навірно, не хватить. хотел бы пожелать нашей громаде, чтобы эта людина, которая одна осталась из той команды профессионалов, о которой мы говорили, к сожалению, все остальные члены этой команды профессионалов ушли по разным причинам занимаемых должностей, сделала хоть что-то непосредственно для громады, а не для тех целей, которые преследуют многие из работников исполнительных органов, начисто игнорируя интересы одесситов, и преследуя что-то свое, сугубо меркантильное, с чем мы сталкиваемся на каналах телевидения, читая в газетах практически еженедельно. Поэтому будет ли в данной ситуации польза, покажет в ближайшее время. Мое мнение в отношении этого человека и его действий сложено, сложено давно. И я постараюсь убедить в правоте моего мнения моих избирателей, мой город. Ситуация в соседней зале під час голосования, как она Траурная. К сожалению, против назначения проголосовало только два человека. Один из них это ваш покорный слуга. И меньше десяти человек, я не помню точную цифру, не голосовало вообще. А остальные представители громады с энтузиазмом поддержали назначение данного человека на второй пост в городе, на пост вице-мэра, наверное, давая своеобразный бонус, на мой взгляд, ненужный, для решения каких-то сиюминутных, либо стратегических вопросов. Вопрос, для кого эти вопросы будут решаться в городе, и как это решение в очередной раз отразится на одесситах. На вашу думку, какими будут первые действия Ильченко на этой посаде? На мой взгляд, это будет месть всем неугодным. То есть те, кто не проявили себя должным образом тогда, когда обстоятельства складывались не лучшим образом для карьеры, но не только карьеры и свободы этого чиновника. И поэтому мы ждем, я не скажу с нетерпением, и не только Серебряник Павел Иславович, но и остальные неугодные, каких-то непопулярных, но очень активных действий которые должны привести в другое состояние и бизнес, и, может быть, не только экономику тех, кто проявил себя, как я сказал, не с лучшей стороны, доказывая правду. А как говорили древние, все-таки одна правда ⁇ это лучше, чем две. И более того, подчеркиваю, мы эту правду постараемся доказать. При этом мы готовимся к тому, что на бизнес будет оказано жесткое давление, но и наши меры, включая меры трудового спора, предзабастовочные, они не заставят себя ждать, если только какой-то чиновник подумает о том, что в данной ситуации месть может быть ненаказуема. И каким будет этот тиск, на вашу думку? Что будет происходить? Сейчас практически еженедельно по одному из маршрутов предприятий, которые я указывал на пресс-конференции, проходят надуманные проверки по надуманным жалобам. Причем это процесс перманентный. То есть в городе больше 100 маршрутов, но хуже всего работают 1, 2, 3. Все остальные работают идеально. По моей информации, к сожалению, транспортная инфраструктура города больна. Но, тем не менее, всегда, особенно в последнее время, особенно после прихода на работу, акцентировалось внимание на двух-трех маршрутах, которым, опять же, Серебряник Павел Владиславович имеет какое-то прямое либо опосредованное отношение. И это давление не прекращается. Уже в трудовом коллективе, это и профсоюз, и другие организации, которые у нас находятся, возникает ряд вопросов ко мне как к депутату. А почему так? Как могу, пока сдерживаю. Что будет дальше, посмотрим. Но наверняка больше 100 транспортных средств и 300 работников, которые имеют зарплату, не захотят просто так попрощаться с тем, только для чего одного они и приспособлены в этой жизни посредством десятилетней, 20-летней работы. То есть зарабатывать себе на кусок хлеба не легким трудом, особенно в настоящее время, осуществляя перевозку пассажиров на маршрутах общего пользования. Дякую за комментарии, обожаю успехов. Спасибо, всего доброго.